Здравствуйте, мои дорогие! Я снова рада видеть вас на своем канале. Ну что, девчоночки, сегодня новый урок. Поехали! Итак, продолжаем с вами серию акварельных фломастеров. Кто смотрел предыдущие две части, тот в этом месте может уже сам говорить, что мы делаем. Кто же не смотрел, для тех я напоминаю, мы покрываем типсик белым цветом и перекрываем матовым финишем, потому что акварельные фломастеры рисуют по матовому топу. Ссылочку на этот материал я вам оставлю в описании к ролику, заходите, смотрите, очень удобная штука. Если кто-то из вас не видел две предыдущие части, тоже рекомендую вернуться посмотреть, они были опубликованы на моем канале вчера и позавчера. Итак, вчера и позавчера мы с вами нарисовали два простых дизайна акварельными фломастерами. Сегодня же мы будем рисовать с вами что-то немножечко посложнее. Будем рисовать красивую акварельную многоцветную розочку. Для этих целей самым темным оттенком мы нарисовали форму нашей розы и теперь начинаем цветами темнее и темнее выставлять теневые моменты между лепестками. Поскольку розочку я хочу многоцветную, то чем больше оттенков я буду здесь использовать, тем интереснее будет выглядеть мой цветок. Здесь можно ставить все, что угодно, и желтый цвет сюда можно добавить, и какой-то красный. Единственное, следите за тем, чтобы при перемешивании эти оттенки не дали грязный цвет. Ну и далее, после того, как мы набросали все желаемые нами цвета, начинаем из вот этого вот всего многообразия кисточкой вымывать лепестки розы. Все знают, как выглядит розочка, все знают схему трафаретной розы. Если кто-то не знает, посмотрите, у меня на канале есть эфир, где я показывала на бумажке, как же эта чертова трафаретная роза рисуется, и рассказывала все до последних подробностей. Потому что, понимая, как рисуется трафаретная роза, вы понимаете, в каком порядке здесь размываются лепестки. Вот, собственно говоря, наша основная задача — размыть лепесточки в схеме трафаретной розы и проследить за тем, чтобы самые темные места наших акварельных фломастеров легли в те места, где у нас должны быть тени наших лепесточков.
Далее добавляем наши розочки листики и обратите внимание, насколько тоненькие линии рисует этот фломастер. Вот за это я их люблю больше всего. Никакими акварельными каплями вот такие вот тонкие прожилки у вас нарисовать не получится. Как я говорила в предыдущих уроках, единственное, что оттенок зеленого цвета здесь не очень красивый. Ну, вернее, как, он зеленый, но он зеленково-зеленый, то есть он не совсем натуральный зеленый. Для того, чтобы его сделать более натуральным цветом, к нему нужно добавить капельку красненького. Тогда он получается грязно-зеленый, но при этом живее, чем в чистом виде. Поэтому этим безобразием я и занимаюсь, добавляю в листики немножечко красненького. Ну а потом кисточкой их тоже немножечко слегка размываю. Ну а после того, как в краюшки я добавила еще и желтый оттенок, листья получились безумно живые и красивые. Вот этот вот момент оживил всю нашу композицию. Единственное, внимание, кончик желтого цвета, поскольку желтый цвет самый светлый в этой палитре, он слегка пачкается зеленый оттенок, поэтому потом его стоит вытереть о салфеточку. Ну а теперь добавляем немножечко теневых мест туда, где нам хочется углубить нашу розу. И после этого переходим к прорисовке. Белой красочкой, тоненькой кисточкой поверх финишного покрытия прорисовываем наши лепестки по внешнему контуру. Добавляем им света в этом моменте и фактурности за счет того, что прорисовка у нас находится поверх финишного покрытия.
Вот, собственно говоря, и все. Такая роза у нас получилась, девочки. Она ж сумасшедшая красиво смотрится вживую, потрясающе интересно. Надеюсь, вам понравилось. Надеюсь, вы не забыли подписаться на канал и включить колокольчик, чтобы не пропустить новые ролики. Я же на сегодня с вами прощаюсь. Всем до новых встреч. Пока!